поиграем. Ладно, сейчас зайду. О! Но... Как я сам поиграю, если не я забыл? привет, ребят, с вами Трендос. И перед началом данного видео я хотел бы вам сказать, что эта серия снималась на проекте Army World версии 1.7-1.8. Очень интересный сервис, заходи, поиграйте, IP есть в описании, а мы переходим к просмотру новой серии по антигрифер шоу. Поехали. Алло. Алло, да, привет, мой сладкий, давай ко мне ты пыхайся, развлечемся. Чё? Какой Чё? быстрее! Какой у тебя ник? Не... Ускопед 1.2.3 2, 3 не Да. Почему такой ник? Ну, потому что так надо. Потому что я хасл. Ну ладно, все, я отправил заявку. Принимай. Короче, смотри. А, сейчас мы с тобой проведем такой обряд. Короче, вот видишь вот эти вот головы крипидов, да? Да, подожди. Э? А. А ч эти сундуки вообще как-то в разнобой стоят? Что -то а, в смысле разнобой? Я их вижу нормально. Да, а я думал, твой этот архитектурный замысел. Ну ладно. Давай, что ты там хотел? Короче, я эти головы, я называю как голову сосалки. То есть, смотри, вот так вставай и... Присоединяйся, давай. Что? В смысле? Дурак, иди сюда. Куда? Что делать, говорит? Чувак, я тебя не прилечу, вот так делай вообще, знаешь? Ага, прикольно, да. Вот, что Хочу, ты меня приютишь или нет вообще? Да да, приючу, ладно, пошли. Но ну, это как бы такой первоначальный обряд был. А, ну я понял, да. Поднимайся, короче, на второй этаж. у тебя второй этаж еще есть. Ну да. Короче, вот видишь этот туалет? Мне, короче, посрать немного надо, так что ты это, подожди, ладно? Мне... Отвернись! Мне зайти или что? Отвернись! И зачем ты меня убил? Я случайно обосрался зачем Извини, ты убил? короче, у меня просто какашка вылетела и в тебя попала Ты пыхайся, я тебе все верну Да, ладно, хорошо А как у тебя ник? Ну я же тебе уже говорил, да он, деградатор тупой Я уже забыл, я два дня в Майнкрафт только играю Ты Ты, да. ты пыхайся! Я новичок! Ч ты кричишь на меня? Зачем ты меня вообще убил? Да я же тебе говорю, как Астадрив Кашетева. Короче, у меня никого уж капец, быстрее я сказал. Я отправил тебе заявку. Ты мне отправил? Да. Окей. Да, кстати, я у тебя кое-что хотел спросить, почему у тебя вещи не выпадают? В смысле? А куда они тогда делись? Не знаю, видимо, случайно в туалете смылись. Короче, смотри, Ай, ну, в прошлый раз я так случайно сделал, короче, все, вот этот конечный обряд, понял, да? Короче, смотрел Таник? Нет. Короче, там есть такой момент, типа, знаешь, такой... Там, короче, вот такая стоят Дунинская, там, короче, ее сзади такой держит чувак такой, смолник в очках таких. И он такой, уи! Короче, вставай сейчас вот на этот обрыв. Это типа обряд, да, чтобы ты меня добавил в приват. Вот смотри, видишь этот меч, видишь? вот так вот им будут тебя держать. Типа такой. Вот. И что, и что ты меня снова убил? Зачем? Вот так вот, понимаешь? Со всеми лохами так надо поступать. А зачем ты это делаешь? Я да хотел вообще Ты мне вернешь мои вещи? Ты что, дурак, на фига мне их тебе возвращать? Такому дауну, как ты, возвращать вещи, ну это, ну это бред, конечно. Почему сразу дауну? Я новичок в Майнкрафте, да и все. Ну вот именно! Все в Майнкрафт играли! Все! Из 80-х! Ты мне видишь, да, отдашь? <звы> ты ч орешь, что случилось? Это. Ч это такое? Где? Ты о чем <звы> там? Это ты что ли? Что? Что я? Говори. У меня тут полностью! Что? У меня нету дома! Куда он делся? В смысле, у тебя же только что был дом? Вот это что только что был! Куда делся? Ну, вс ясно, серого тулбанутый, вс, я, короче, переезжаю! <соспорщик> мой дом вернулся! Ч, вернулся дом? Офигеть! <соспорщик> мой домик, вот он мой домик, вот наконец-то! Ой, домик! Снова пропал? Кто это сделал? В смысле? Да что происходит это чувак? А ты мне нуждаю прикалываться, что ли, вообще идиоты? Кто, кто? А ты про кого? Все ясно, я пошел жить в небо, все ясно, все ясно над этим сервером. Друзья, говорит, нормальный сервер, нормальный сервер, да? А я тут такой им поверил, да, значит, что-то поверил. Они меня взяли и обманули. Ну все ясно с друзьями, друзья. Слушайте, вообще... а что такое? Ничего, у меня дом пропал. Как он мог пропасть? Я гриберил два года. Ты этого не можешь понять. Что? Ч ты орешь, чувак? <laughs> Боже мой. Что происходит? Боже. Ты что, неадекватный? Что ты неадекватный? Ты что туда орешь? Неадекватная твоя мамка. Ты можешь нормально объяснить, что происходит? Ладно, объясню тебе в кратах. У меня пропал дом. Все, теперь понятно тебе, да, он попорывый? Как он мог пропасть и скажи, ты еще больной что ли? Это ты, ты больной! Он только что стоял, я видел. Ты че, ты меня телепортировал? Да ты меня, что я тоже видел, ну ты И че ты опять орёшь?